А зачем я это читаю? Зачем эти книги? Что толку от высоких оценок и золотой медали? Похоже, кроме моих родителей она больше никому не нужна. В институтах при поступлении уже никто не смотрит на оценки и успеваемость. В стране сотни вузов. Какой вигра. Хлопче, хлопче, іди на сюди, удочку подержи. Не пустіть туди, я скоро повернусь. Да, дедушка, тут только резиновая рыбка водится. Постой, постой, не бросай. Скажи, чего ты хочешь? Чего я хочу? Я хочу учиться в хорошем институте. Да на тебя не смотрят, как на большой кошелек где ты можешь достигать высот своими силами, и тебе не будут ставить палки в колеса. Где есть настоящая дружба, а учителям не безразлична твоя жизнь. Где можно классно проводить время. вообще хлопче, иди на сюда! удочку подержи <му> и пустпустить туда я скоро повернусь Не бросай. Скажи, чего ты хочешь? Чего я хочу? Я хочу учиться в хорошем институте.